자, 오늘 말씀은 우리가 늘 좀 바르게 이해하고 신앙생활을 해야 할 내용입니다. В сегодняшнем слове содержится то, о чем мы всегда должны говорить в жизни правильно и придерживаться. 그러니까 이 신앙생활을 하는데 물질을 어떻게 볼 거냐, 또 어떤 마음으로 헌금을 해야 할 것인가, 이런 부분을 좀 정확히 복음적으로 알아야 하겠습니다. Сегодня мы говорить будем о материальном, которое есть в нашей жизни веры, о том, как мы должны преподносить пожертвования с евангельской точки зрения. 이 복음과 산업, 복음과 경제는 굉장히 깊은 관계를 가지고 있어요. Потому что между пожертвованием и благовестием, между пожертвованием и бизнесом есть очень глубокая связь. 하나님이 세계 복음화를 할 때 보면 반드시 복음 가진 사명인 사역자, 그리고 복음 가진 산업인 중직자와 만남을 갖게 했다라는 겁니다. Бог совершает всемирную евангелизацию, и Бог непременно дает встречи между призванными и также бизнесменами, между людьми, имеющими благую весть, и людьми, которые занимаются бизнесом. 모세의 사역을 우리가 볼 때 꼭 기억해야 할 사람이 바로 이드로라는 산업인입니다. И также, когда мы говорим о служении Моисея, именно Иофор – это тот человек, о котором мы должны всегда помнить. 엘리야라는 사람과 엘리사라는 중요한 사명자를 볼 때 그게 우리가 알고 있는 오바다라는 사람, 중직자와의 만남이 대단히 중요합니다. И также, когда мы говорим про Илию, Елисея, мы также должны всегда помнить об Авдии, который был очень важным человеком. 바울이라는 전도자에게 반드시 중요하게 하나님 만나게 한 것이 브리스 아굴라 부부하고 가이오라는 산업인이었어요. А также, когда мы говорим про Павла, мы должны помнить о встрече, которую даровал Бог Павлу с супругами Прискилой и Акилой, также с Гаем. 하나님은 이 하나님의 그 구원 사역을 위해서 반드시 경제라고 하는 산업인이라고 하는 만남을 하나님은 예비해 놓고 만남을 갖게 했다라는 겁니다. Ради служения спасения Бог непременно приготовил встречи с призванными людьми, с бизнесменами, имеющими благую весть, и также Бог готовит это заранее. 창세기 1장 27절에 보면 아담을 창조했을 때요, 하나님의 형상대로 아담을 창조하고 그리고 나서 그 다음에 하나님이 주신 것이 바로 이 산업의 축복을 주신 거예요. 창세기 1장 28절에 보면 생육하고 번성하고 충만하라. 이 산업이 반드시 아담에게 필요하다고 본 것이죠. Бытие 1.27 Бог сотворил человека по своему образу. Бог сотворил Адама. И Бытие 1.28 Бог дал ему благословение экономики. 그래서 아담에게 이 산업, 경제를 준 이유는 바로 사명 때문입니다. 전 세계를 다스리는데 이것이 꼭 필요하기 때문에 하나님은 약속해 주신 거죠. А почему Бог дал ему благословение экономики? Потому что это необходимо для выполнения призвания, так как Адаму нужно было управлять всем, что есть на этой земле, поэтому Бог дал ему это благословение. 다윗 왕도 그래서 이 산업이 얼마나 중요한지를 이렇게 고백하고 있어요. Царь Давид также исповедовался в том, насколько важное значение имеет бизнес. 그런데 이 경제는 바로 전적으로 하나님에게 속한 것이다, 이렇게 고백하고 있습니다. И также он исповедовался, что этот бизнес, эта экономика, все принадлежит Богу. 역대상 29장 12절을 한번 보겠습니다. Давайте посмотрим 1 Паралипоменон, 29 глава. 부와 귀가, 그러니까 부귀 영화죠. 이 부와 귀가 주께로 말미암았고 또 주는 만물의 주제가 되신다, 이렇게 말하고 있어요. 12 стих. «И богатство, и слава от лица Твоего».
모든 것은 주님의 손에 있다. 이렇게 말씀하고 있습니다. Здесь говорится о том, что все, что есть на этой земле, в руках Бога. 자, 그렇다면 경제의 주인이 누구냐? 하나님이라는 거예요. Тогда кто является хозяином экономики? Это Бог. 자, 그래서 물질은 결국은 하나님의 손에 있는 것이라는 거거든요. А материальное, в конечном результате, все находится в руках Бога. 그래서 만약에 사람이 그 물질을 하나님처럼 섬기게 되면 문제가 온다라는 겁니다. Поэтому, если человек будет поклоняться материальному как Богу, тогда в его жизни непременно появятся проблемы. 그러니까 물질은 도구인 것이지 이게 목표가 아닌 거예요. Материальное – это всего лишь орудие, это не есть наша цель. 그래서 마태복음 6장 24절에 이런 말씀이 있어요. Матфея 6:24. 그 내용 전체를 다 읽을 필요는 없고요. 내용이 이런 겁니다. 한 사람이 두 주인을 섬기지 못할 것이다. 이렇게 나와요. Мы не будем читать весь стих, но самое главное здесь говорится о том, что один человек не может служить двум господам. 그러면서 말씀하기를 너희가 하나님과 재물을 겸하여 주인처럼 같이 섬기지 말라. 이렇게 나와요. Не можете служить материальному как Богу. 그러면서 바울은 디모데전서 6장 10절에서도 이렇게 표현합니다. 1 Тимофея 6:10 Павел говорит. 이제 돈을 만약에 재물을 주인처럼 섬기면 어떤 문제가 오는가를 얘기하는 거예요. То есть он говорит, если вы будете служить деньгам как Богу, какие проблемы придут? 돈을 사랑함이 일만악의 뿌리가 된다. 이렇게 나옵니다. Говорится, ибо корень всех зол есть сребролюбие. 이것을 탐내면은 미혹을 받아서 믿음에서 떠나게 될 것이다. 이렇게 나옵니다. Которому предавшись, некоторые уклонились от веры. 그러면서 아주 더 중요한 얘기를 또 하나 해요. 뭐냐면 많은 근심이 너를 찌르게 될 것이다. 이렇게 나옵니다. И самое важное, Павел говорит, сами себя подвергли многим скорбям. 그래서 우리가 이 물질관을 바르게 갖는 게 아주 중요해요. И поэтому важно иметь правильный взгляд на материальное. 제가 그 잠언에서 본 말씀이 있습니다. Также есть слово важное в притчах. 잠언 30장을 한번 읽어볼까요? Давайте посмотрим 30 главу притчи. 예, 이거는 이제 그 물질을 바라보는 관점을 아주 설명을 잘하는데 잠언 30장 7절로 9절입니다. С 7 по 9 стихи здесь очень хорошо говорится о взгляде на материальное. 우리 다 같이 한번 읽어보겠습니다. Вместе прочитаем. 자, 30장 7절입니다. 잠언 우리 한번 다 펼쳐보세요. 성경책을 한번 읽어봅시다. Давайте все вместе прочитаем притчи 37. 내가 두 가지 일을 주께 구하였사오니 내가 죽기 전에 내게 거절하지 마시옵소서. 곧 헛된 것과 거짓말을 내게서 멀리 하시옵시고 나를 가난하게도 마시고 부하게도 마옵시고 오직 필요한 양식으로 나를 먹이시옵소서. 혹 내가 배불러서 하나님을 모른다 여호와가 누구냐 할까 하오며 혹 내가 가난하여 도둑질하고 내 하나님의 이름을 욕되게 할까 두려워함이니이다. 이렇게 말씀하고 있어요. Прочитали содержание? 이 말은 뭐 부자가 되는 것도 안 되고 가난한 것도 안 되고 적당히 살자 이 말 하는 건 아닙니다. Здесь не говорится о том, что мы должны жить богатым или должны жить бедно или должны средне там жить. 이 말은 한마디로 말하면 물질이 내 인생을 좌지우지 않게 해달라 이런 말이에요. Одним словом, здесь говорится о том, что мы не должны жить так, чтобы зависеть от материального. 그러니까 많다고 하여 교만해지는 것도 문제고 없다고 해서 그야말로 완전히 믿음을 떠나서 거기에 상처받고 낙심하는 것도 문제다 이런 말이죠. Когда у человека много материального, он гордится. Когда у человека нет материального, у него появляются раны. 그래서 우리가 믿음을 지키는 가운데서 물질이 있으면 있든 없든 문제가 안 돼요. Поэтому самое главное нам сохранять веру вне зависимости от того, есть у нас или нет. 근데 이제 전통적으로 지금까지 물질을 보는 관점이 두 가지가 있었어요.
А есть два взгляда на материальное. 그러니까 이 복음의 눈으로 물질을 보지 않으면 이제 물질에 대해서 갖는 두 가지 견해가 있어요. А если мы не будем иметь евангельский взгляд на материальное, тогда у нас будут другие два взгляда на материальное. 이거는 뭐냐면 물질의 영향력을 자기가 너무 많이 받는 사람들이 하는 얘기입니다. 물질은 악하다. 이렇게 아예 정의해버리는 거예요. То есть есть люди, которые находятся под огромным влиянием материального, и они поэтому говорят, что материальное это зло. 이렇게 생각한 것은 물질을 너무 과하게 생각한 거예요. 그러니까 영향력을 너무 받는 사람들이 지레 겁먹고 이제 그거를 생각한 겁니다. То есть люди, которые находятся под влиянием материального, бывают моменты, что они очень преувеличивают и так говорят. 육신적인 거, 물질적인 거, 눈에 보이는 건 다 악하고 영적인 것만 선하다. 이렇게 구분해 버리는 거죠. Такие люди говорят, что материальное, все видимое это зло, а духовное это добро. 이 사람들이 가장 많이 인용하는 성구가 마태복음 19장 24절 말씀이에요. Вот такие люди часто цитируют стих Матфея 19:24. 낙타가 바늘귀로 들어가는 것보다 부자가 하나님 나라에 들어가는 것이 더 어떻답니까? 낙타가 바늘길을 가는 게 더 쉽다는 거예요. 부자가 천국 가는 거야. 그만큼 부자는 천국 가기 어렵다. 이런 표현이 있어요. Есть такое выражение: удобнее верблюду пройти сквозь игольные уши, нежели богатому войти в Царствие Божье. 이 말의 의미는 그런 뜻이 아닙니다. 부자기 때문에 천국 못 간다 이 말은 아니거든요. Здесь не говорится о том, что богатому человеку трудно войти в небесное царство, что он не пойдет туда. Не об этом идет речь. 그 부유함에 모든 인생을 걸어버리면 그것으로 나는 충분해, 난 행복해, 이것이 인생 문제의 해답이야 라고 한다면 그 사람은 거의 불가능하다 이 말을 하는 거거든요. То есть здесь говорится о том, что человеку, у которого все есть, он чувствует удовлетворение своей жизни, и поэтому он радуется тому, как он живет, потому что ему только этого достаточно. 근데 이런 의미는 이해 못하고 이 글자 그대로를 적용하는 거예요. 그래서 기독교인은 부자 되면 천국 가기 어려워 이렇게 적용하는 거죠. А вот содержание этого стиха нужно уметь правильно толковать. А люди есть, которые они толкуют в прямом значении, вот как бы, и поэтому они считают, что богатому христианину очень тяжело войти в Царство Небесное. 그래서 재물 가지면 타락하게 되고 잘못되니까 나는 아주 검소하게 그리고 청빈하게 난 살아야 되겠어. 이런 식으로 방향을 트는 거죠. Вот такие люди, они думают, что если у них будет материальное, они придут к грехопадению, поэтому нужно жить скромно, без всякой алчности к материальному. 이런 눈을 가진 사람이 만약에 목회자를 본다. 그럼 어떻게 습니까? 목회자가 낡은 옷을 입고 낡은 차를 타고 다니면 굉장히 영적인 것처럼 보이고 조금 가치 있는 걸 가지고 있고 그러면은 타락한 것처럼 보일 것이라는 거예요. И вот такие люди, они когда смотрят на пасторов, если вот пастор ходит в старой одежде, ездит на старой машине, то для таких людей этот пастор такой духовный, имеет духовность. А если он немного лучше одет или на хорошей машине, значит, что он грехопал. 이러한 관점을 가지고 신앙을 보는 걸 가리켜 뭐라고 하냐면 영지주의라고 얘기합니다. А людей с таким взглядом на материальное, с таким взглядом на веру называют гностиками. Это идеология гностицизма. 제가 아는 선배가 한 분 계신데 이분이 우연히 교회를 안 다닌 분인데 어느 날 교회를 다닌다더라고요. 만났는데 그 교회를 결정한 이유가 저는 굉장히 좀 놀라웠어요. У меня есть один знакомый, он старше меня, раньше он не ходил в церковь, но потом он начал ходить в церковь, и он пришел к следующему заключению, которое меня очень удивило. 자기가 우연히 간 부인 따라서 간 교회 목사님이 1년 내내 똑같은 넥타이에 똑같은 양복에 똑같은 신발을 신는 걸 보고 감동해서 야 이런 분이 진짜 영적인 분이야. 그리고 교회를 결정했다는 거예요. 이게 바로 영지주의적 경향입니다. Вот этот человек, он, значит, вообще случайно попал в церковь ходила его супруга, и он за ней тоже начал ходить в церковь на протяжении года. И в этой церкви, значит, пастор, он
в течение года ходил в одном костюме, в одной обуви, в одном галстуке. И этот человек, он пришел к такому заключению, что этот пастор такой духовный. 그런 목사님은 누가 넥타이 선물해도 매질 못하는 거예요. 왜? 성도들이 시험 들고 떠나야 될까 봐요. 이게 왜냐면 모든 신앙의 기준이 그러한 물질은 악하고 영적인 건 선하다라는 고정관념을 가지고 신앙생활을 하고 있기 때문에 문제가 되는 거예요. А вот этот пастор, он был гностиком, поэтому если даже кто-то из прихожан ему дарил хороший галстук или что-то, он не мог это надеть, потому что боялся, что верующие будут искушаться. Вот у этого пастора были вот такие стереотипы. 이게 굉장히 이게 무서운 신앙. 이러면 이제 성도들은 다 후질구레하게 다녀야 되는 거예요. 이게 과연 올바른 신앙이겠냐 이런 겁니다. Но это очень опасно. Почему? Потому что он всегда, этот пастор, подстраивается под верующих. И я вот думаю, на самом ли деле это правильная вера. 또 하나의 신앙은 이 반대입니다. 또 극단적인 반대인데 뭐냐면 물질은 축복의 도구다. 물질은 축복을 가름하는 기준이다라고 생각하는 겁니다. И еще один есть взгляд на материальное, где верующие думают, что материальное – это орудие для того, чтобы получать Божие благословение. 이렇게 생각하는 사람이 이런 말을 그래서 봤어요. 교회 3년 다니고 부자 안 되면 그거는 교회 떠나야 된다. 뭐 이렇게 기록한 걸 제가 봤어요. 뭐냐 부자 돼야 되는 것이 축복의 기준이라는 거예요. 이야. И я вот слышал, о чем говорят верующие, такого взгляда на материальное. Они говорят, что если ходишь на протяжении 3 лет в церковь и не становишься богатым, нужно уйти с этой церкви. Вот даже такой взгляд на материальное есть. 신앙이 좋으냐 나쁘냐, 신앙생활 잘하냐 못하냐가 물질로 다 평가됐는다. 이렇게 말하는 경우입니다. То есть это тот случай, когда люди говорят, вера хорошая или плохая, и эта вера зависит от уровня материального. 하나님께 축복받았다는 증거는 뭐냐? 세상에서 부유하게 사는 것이다. 이렇게 아예 생각해 버리는 거예요. И вот эти люди думают, что хорошая жизнь – это есть свидетельство того, что Бог их благословляет. 이런 기준이면 교회가 작은 목사들은 어디 가서 주눅 들어서 말도 못해요. 왜? 나는 실패한 목사야. 이게 기준이에요. 성도들도 마찬가지입니다. 좀 경제가 어렵죠? 어디 가서 말도 못하는 기준을 못 펴요. 나는 축복받지 못한 성도라는 이런 심각한 문제가 생기는 겁니다. А вот верующие и пастор, имеющие такой взгляд на веру, они даже не могут куда-то пойти и что-то сказать, потому что, смотря на мир, они сравнивают себя, и потому что у них ничего нет, они считают себя пораженцами. 예수님 당시도 이런 두 종류의 극단적인 사람들이 있었어요. Во времена Иисуса также было 2 типа людей. 예수님 당시에 에세네파라는 사람은 그래서 세상의 모든 물질을 포기하고 자 광야에 가가지고서 수도원처럼 그들은 청빈하게 사는 것이 신앙이다 하는 사람이 있었고요. Во времена Иисуса были такие люди, которые отказывались от всего, которые уходили куда-то в глубину и жили там. 서기관들이나 바리새인들은 또 부유하게 사는 것이 하나님 축복받은 기준이다라고 생각하고 신앙생활을 한 거예요. И эти люди думали, что нужно жить скромно, незажиточно. И также второй тип людей, это были фарисеи и книжники, которые думали, что наоборот, веря в Иисуса, они должны ходить в избытке, то есть жить богато. 물질의 풍요가 축복의 기준이라고 하는 것을 가리켜서 기복신앙이라고 하는 겁니다. Это вероисповедание заключается в вымаливании счастья. Вот это есть такой взгляд на веру. 예수님은 두 종류의 사람들 전부를 저건 신앙이 아니다 이렇게 얘기한 거예요. Иисус сказал, что вот эти 2 взгляда на материальное, 2 взгляда на веру неправильные. 진정한 축복이 뭔지를 모르기 때문에 오는 착각인 거예요. Потому что эти люди заблуждаются, потому что не знают, в чем заключается истинное благословение. 영지주의적 관점이면 우리는 정말 지금 새 것은 있으면 안 돼요. 다 헌 거 입고 다녀야 됩니다. Если бы мы придерживались взгляда на материальное гностиков, тогда нам бы приходилось всегда ходить в старой одежде. Нам тогда не надо было бы покупать новую одежду. 핸드폰도 투지폰 들고 다녀야 되는 거예요. 이게 영지주의적 경향이고요. 이게 또 기복신앙이면요.
지금 우리는 또 축복을 못 받은 사람인 거예요. 이게 야 이렇게 살아서 되겠나? 뭐 여기 뭐 금 링이라도 하나 걸고 다녀야 되고 이런 착각을 하게 된다 이거예요. И вот, по мнению гностиков, даже телефон должен быть такой скромный. И вот второй тип людей – это люди, которые имеют вероисповедание, заключающееся в вымаливании счастья. Потому что такие вот люди думают, что если у них ничего нет, значит, они не добились успеха, не получили благословения. 성경에 말하는 정확한 물질관, 성경적 축복관을 우리는 알아야 합니다. Поэтому нам с вами нужно знать взгляд на материальное, о котором говорит Библия. Нам нужно знать евангельский взгляд на материальное. 여러분, 응답 중에 응답, 축복 중에 축복이 뭐라고 생각하십니까? А как вы думаете, что является наивысшим ответом и наивысшим благословением? 누가복음에 보면 거지 나사로와 부자 이야기가 나오거든요. 거기에서 정말 주님이 말하고자 했던 게 뭘까요? Если вы посмотрите Евангелие от Луки, где говорится о богаче и бедном Лазаре, то подумайте вообще, о чем там говорит содержание. 부자라고 해서 문제 있는 것도 아니고 가난하다고 해서 축복도 아니다. 가장 중요한 건 영적인 세계를 아느냐 하는 것이 중요하다라는 거예요. Здесь не говорится о том, что нужно быть богатым или нужно быть там нищим, которые знают благую весть. Самое важное – это познание духовного мира. 축복 중에 축복, 응답 중에 응답은 구원받은 겁니다. А самое наивысшее благословение, наивысший ответ – это спасение. 아무리 많은 재산을 다 가졌어도 구원받지 못했다? 불쌍한 사람이에요. Даже если вы обретете все, что есть на этой земле, но не получите спасения, тогда вы очень жалкий человек. 아무리 많이 성경을 읽었고 또 청빈하게 살아도 복음을 모르고 구원을 못 받았다? 불쌍한 사람이에요. А даже если вы будете много читать Библию, но будете жить скромно, если вы не получите спасения, то вы очень жалкий человек. 하박국서 3장 17절로 18절에는 이런 말씀이 있습니다. Аввакум 3, 17, 18. 무화과 나무가 무성하지 못하고 포도나무에 열매가 없고 감람나무에 소출이 없고 밭에 먹을 것이 없고 우리의 양이 없고 외양간에 소가 없을지라도 나는 여호와로 말미암아 즐거워하는다. 나의 구원의 하나님으로 말미암아 나는 기뻐하리로다. 이렇게 나왔어요. Хотя бы не расцвела смоковница, и не было плода на виноградных лозах, и маслины изменила, и нива не дала пищи, хотя бы не стал овец в загоне и рогатого скота в стойлах, но и тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения моего. 그러니까 우리가 정말 기뻐하는 것의 그 근원에 물질이 많고 적고가 아니라는 거예요. 구원 받았는 것 때문에 기쁘다는 거예요. Мы должны радоваться тому, получили мы спасение или нет, а не тому, много ли мы имеем или нет. 마가복음 8장 36절에서 예수님이 이렇게 말씀합니다. От Марка 8:36 Иисус сказал: 너가 온 천하를 다 얻었다 하더라도 네가 생명을 잃는다면 무슨 의미가 있겠냐 이렇게 말했어요. Ибо какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит? 요한복음 6장 63절에서도 이렇게 말씀하고 있어요. От Иоанна 6:63 살리는 것은 영이니 육은 무익하니라. Дух животворит, плоть не пользует немало. 구원이라고 하는 최고의 가치가 나에게서 가장 중요하고 가장 큰 응답이라는 것이 확신 있어야 할 줄 믿습니다. Я верю, что вы имеете уверенность в том, что самая наивысшая ценность – это спасение. 그래서 두 번째, 물질은 그러면 어떤 의미가 있느냐라는 거예요. Второе, что значит материальное? 이 물질은 작든 크든요. 하나님께 영광이 돌려져야 될 때 의미가 있는 겁니다. Материальное, вне зависимости от того, много у вас или мало, имеет ценность тогда, когда вы воздаете через свое материальное славу Богу. 고린도전서 10장 31절에 이런 말씀이 있어요. 1 Коринфянам 10:31. 너희가 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 다 하나님의 영광을 위하여 하라. Пьете, едите или другое, что делаете, делайте все во славу Божью. 그러니까 불신자들이 그 어마어마한 재물이
있은들 하나님의 뜻과 무관한 거라면 그거는 아무것도 아니라는 거예요. А вот богатые люди, сколько бы они ни имели, если все это не будет иметь отношения к Божьей воле, то все это имение богатства не имеет никакого смысла, никакого значения. 그 물질이 아무리 적을지라도 그것이 하나님의 영광을 위해 쓰여진다. 가장 가치 있는 것이다라는 거예요. А если это материальное, не имеет никакой ценности, но оно используется для того, чтобы воздать Богу славу, то это материальное становится самым лучшим, самым ценным. 그래서 육신적인 어떤 형편보다 중요한 것이 그 사람의 영적 상태입니다. И поэтому духовное состояние намного важнее, чем физическое положение. 빌립보서 4장 12절에서 13절에 사도 바울은 아주 중요한 고백을 해요. К филиппийцам 4, 12, 13 это очень важное исповедание апостола Павла. 자, 우리 한번 찾아볼까요? Вместе прочитаем. 평상시에 성경을 자주 읽는 분들에게는 더 도움이 되고 안 읽는 분들에게는 더 큰 도움이 될 건데 한번 봅시다. 빌립보서 4장 12절로 13절 말씀 한번 봅시다. Для тех, кто читает в обычное время, это окажет очень огромную пользу. А для тех, кто не читает Библию, это тоже будет помощью. Поэтому давайте прочитаем к филиппийцам 4, 12, 13. 나는 비천에 처할 줄도 알고 풍부에 처할 줄도 알아. 모든 일, 곧 배부름과 배고픔과 풍부와 궁핍에도 처할 줄 아는 일체의 비결을 배우노라. 내게 능력 주시는 자 안에서 내가 모든 것을 할 수 있느니라. 아멘. Умею жить в скудости, умею жить и в изобилии. Все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. 내가 물질이 많다, 적다, 가난하다, 부유하다. 이게 중요한 게 아니라는 거예요. Сейчас важно не то, много ли есть у меня, мало, богатый я или бедный. 내게 능력 주시는 자, 그 영적인 힘을 가지고 있다면 못할 게 없다라는 거예요. Потому что если у меня будет духовная сила, тогда все будет возможно мне. 육신적인 어떤 형편보다 중요한 것이 나의 영적 상태다라는 거예요. Поэтому самое важное – это мое духовное состояние, а не физическое положение. 열왕기상 18장 18절에 보면은요, 오바다라는 사람이 나옵니다. 3 Царств 18:18 Авдий. 그가 하나님 앞에 그렇게 축복받은 이유는 그가 재물이 많았기 때문이 아니라 그 재물을 가지고 하나님이 원하는 것을 위해 썼기 때문이에요. Почему он получил Божье благословение? Не потому, что он делал что-то хорошо, но потому, что он использовал свои финансы на то, что угодно Богу. 로마서 16장 23절에 보면 가이오 에라스도 구아도라는 사람들이 나옵니다. Римлянам 16:23 Гай, Ераст, Кварт. 그들이 재물을 많이 가졌기 때문에 축복받은 사람이 아니라 하나님이 원하는 곳에 쓰임을 받은 사람이기 때문에 소중한 사람들이라는 것이죠. Эти люди были ценными, драгоценными людьми не потому, что у них было много имения или материального, но потому что они использовали все, что имели, ради того, что было угодно Богу. 그래서 우리는 생각을 처음부터 바꿔야 됩니다. Поэтому нам всем нужно изменить свои мысли. 물질을 가져야 되느냐 안 가져야 되느냐 이게 기준이 아니에요. Наш критерий – это не то, должны ли мы иметь материальное или не должны. 내가 하나님 앞에 어떻게 쓰임을 받다 갈 것이냐 이게 중요한 겁니다. Самое важное, как все это будет использовано перед Богом. 그러니까 내가 부자 되게 해주세요. 전 뭐 아닙니다. 전 돈 있으면 전 타락할 것 같아서 차라리 청빈하게 살게. 이게 기준이 아니란 얘기예요. Бог, сделай меня богачом. Бог, если у меня будет много материального, я упаду. Не это должно быть нашим критерием. Нельзя, чтобы у нас был такой критерий. 하나님이 몇 조를 주어도 흔들리지 않고 하나님이 일을 할 수 있다? 그럼 하나님은 그 사람을 믿고 주겠죠. Если вам будут даны миллионы, и вы не будете из этого колебаться, то, естественно, Бог будет давать вам еще. 몇십만 원만 주어도 흔들린다? 그 사람은 그 돈을 하나님이 맡길 수가 없겠죠. 그것도 시험 들고 갈등하는데 어떻게 맡기겠어요? А если вам дали несколько сотен, и вы уже колеблетесь, то как Бог будет вас благословлять? Как Он поручит вам какие-то важные дела? 중요한 건 나의 영적 상태가 중요한 것이다.
Поэтому самое важное – это мое духовное состояние. 자, 오늘 본문을 한번 보겠습니다. Давайте посмотрим ключевые стихи на сегодня. 자, 오늘 주님은요, 굉장히 그 의도된 행동을 하고 계세요. Посмотрите о намерении Иисуса в сегодняшних стихах. 41절 보면 예수님께서 헌금함을 대하여 앉으사, 쉽게 말하면 헌금함을 자세히 보려고 제자들 데리고 와서 딱, 야, 저거 좀 쳐다보자. 그리고 의도된 행동을 딱 하는 겁니다. 41 стих, посмотрите, «И сел Иисус против сокровищницы». То есть, что это означает? Что Он сел специально посмотреть. Посмотрите на Его намерение. 이건 우발적으로 일어난 일이 아니고요, 계획된 일이었어요. То есть, это не просто какое-то случайное дело, а Он запланировал так, и поэтому сел напротив сокровищницы. 우리가 어떻게 헌금함에 돈을 넣는가 보실세. 그러니까 계속 지켜본 겁니다. 저 CCTV를 보듯이. 자, 계속 보자. 그렇게 본 거예요. И смотрел, как народ кладет деньги в сокровищницу. То есть, подобно видеонаблюдению, он наблюдал за тем, как верующие кладут деньги в сокровищницу. 여러 부자가 많이 넣었어요. 그래, 저 사람 돈 많은 사람 같지? 많이 넣었어요. 또 봤습니다. И также говорится, что он увидел, что многие богатые клали много. 근데 보니까 아주 허름한 한 과부가 오더니 거기다 헌금을 하는 걸 또 본 거예요. А потом он увидел, что одна бедная вдова тоже сделала пожертвование. 2렙돈 한 고드란트를 넣었다. 이렇게 나와요. В Библии говорится, что она положила 2 лепты, что составляет квадрант. 이 렙돈이라고 하는 것은 동전 단위 중에 최하 동전 단위를 말하는 겁니다. А вот раньше вот 1 лепта это была самая маленькая денежная единица. 우리나라는 최하 동전 단위가 뭐죠? У нас в Корее какая самая мелкая денежная единица? 1원, 2원 이게 이제 최하 단위죠. Там 1 вон, 2 вон, самая низкая, да, самая маленькая денежная единица. 어떤 나라는 이제 단위가 좀 큰 데도 있더라고요. 제가 이번에 민보도 가서 실수할 뻔했어요. Вот в этот раз я, когда был в Минводах, я тоже чуть не допустил ошибку. 제가 그 민보도 갔을 때 그 지갑에 달러하고 그다음에 캄보디아 쓰다 많은 돈하고 이렇게 막 같이 섞여 있어가지고 그 식사비를 낸다고 하는데 뚝 보니까 10만이라고 써 있는 게 있어가지고 이거면 우리 식사비 다 되겠다 하고서 때는 캄보디아 돈이거든요. 그게 2,000원 정도밖에 안 되는 건데 이제 그걸 모르고 10만이라고 쓴 글자 영이 막 계속 있으니까 딱 내는 순간에 그 배경이 동남아 배경인 거예요. 어휴, 얼른 이거 아니구나 하고서 이제 바꿔낸 적이 있는데 이렇게 단위가 다 다를 수가 있어요, 나라마다. А вот мне нужно было заплатить за то, что мы покушали. Я открыл портмоне, у меня, значит, там были купюры, доллары и деньги. Это национальная валюта Камбоджи. И я, значит, посмотрел, что там написано 100, и я подумал, что этого достаточно будет. И чуть не заплатил этими деньгами. А потом уже, когда вот внимательно посмотрел, оказывается, что это деньги Камбоджи. Вот получается, что вот эти номиналы, они в каждой стране разную ценность имеют. 동역하라고 수고 많았어요. 이 랩돈은 우리나라 돈으로 2,000원 정도 되는 겁니다. И вот 2 лепты, это если посмотреть, то как сейчас 2000 вон. 자, 우리 랩런트들 요즘 2,000원 정도 헌금 하나요? 이렇게? Ремденты, вы сейчас сколько делаете пожертвований? 2000 вон? 근데 충격적인 건 뭐냐면 이 여자에게 이 2,000원은 44절에 보니까 뭐냐면요. 그는 모든 소유였고 생활의 전부였대요. 그게. Но что более удивительно, посмотрите 44 стих, говорится, что все клали от избытка, а она положила от скудости. 우리 교회에 2,000원이 내 인생의 전부고 생활비 전체라는 사람은 한 명도 없을 거예요. Я надеюсь, что в нашей церкви нет таких людей, у которых было бы все имение, это 2000 вон. 저는 누가 딱 떠오르냐면요. 북한 탈북자 중에 꽃제비가 딱 떠오르더라고요. А вот когда я говорю про это, я вспоминаю про бедных детей из Северной Кореи. 아무것도 먹을 게 없어서 풀 먹다가 이제 마지막에
기아 상태로 죽어가는 사람이 있다고 하자. 근데 이 사람 호주머니에 지금 2,000원이 있다고 하면 이 돈은 이 사람에게는 어마어마한 재산이 되겠죠. А вот их называют котеби, потому что у них вообще нечего кушать, они едят траву. И вот поэтому, если им дать вот 2000 вон, для них это будет настоящим имением, богатством. 이 사람에겐 이거로 어디 가서 빵이라도 하나 사 먹고 생명을 1시간도 연장할까 말할까 하는 어마어마하게 소중한 돈이겠죠. 근데 이 과부가 이것을 어떻게 했다? 하나님께 드렸다라는 거예요. Вот для таких людей вот эти 2000 вон, это такое состояние, и они с этими деньгами идут, чтобы купить питание, чтобы хотя бы немного еще продлить свою жизнь. И говорится, что вот эта бедная вдова, имея все эти деньги, отдала в сокровищницу. 이것은 생명을 포기하고 드린 헌금인 겁니다. 사실은. На самом деле это означает, что она отказалась от своей жизни и принесла пожертвование. 이건 이 여인의 마지막 헌금이었던 거예요. И кажется, что для женщины, то есть для этой вдовы, это пожертвование было последним. 자, 그렇다면 왜 이 여인은, 이 과부는 자기의 생명을 걸고 헌금했을까 하는 거예요. Но как вы думаете, почему эта бедная вдова, полагая своей жизнью, принесла последние деньги, отдала это на пожертвование? 어차피 뭐 이거 있으나 없으나 나는 굶어 죽을 거니까 버리느니 한 끼 뭐 먹고 더 사느니 차라리 그냥 헌금이나 하자 이런 마음으로 했을까? 그건 아니었을 거예요. Ой, ну подумаешь, там, все равно я умру, ну ладно, отнесу эти деньги в пожертвование. Разве с таким сердцем она принесла эти пожертвования? 난 예수님이, 이건 제 생각입니다. 예수님이 이런 믿음을 가진 사람이 있음을 알고 그걸 기다렸다가 지금 제자들에게 보여주는 현장이에요. Вот это я так думаю. Иисус, Он знал, что есть такой человек, и поэтому Он привел учеников на это место действия, чтобы они посмотрели на это. 야, 헌금을 저렇게 하는 사람도 있어. 라는 걸 보여주기 위한 거였겠죠. Наверное, Иисус привел учеников, чтобы они увидели, что да, есть такие люди, которые приносят такие пожертвования. 자, 그러면 그 사람은 왜 이러한 결단과 헌신을 했을까 하는 것을 우리는 지켜봐야 되는 거예요. Но надо подумать, почему эта вдова приняла такое решение, почему она так сделала. 목숨을 드리는 것보다 더 귀한 것을 그 과부는 소유하고 있었다는 거예요. Вот чем жизнь, это то, что имеешь. И вот эта вдова, она отдала все, что имела. 목숨을 잃어도 상관없을 만한 그것을 상쇄하고도 남을 만한 가치를 이 과부는 알고 있었다라는 것을 전제한 겁니다. То есть это означает, что эта вдова, она знала такую ценность, ради которой не пожалела своей жизни. 저는 그것이 구원 말고는 없을 거라고 생각합니다. Я думаю, что эта ценность, это спасение, и ничего нет другого. 그냥 헌신하고 희생을 잘하는 사람을 예수님이 보여주려는 게 아니에요. 진정으로 구원의 가치를 아는 사람이 어떻게 사는가를 보여준 거죠. Здесь не говорится о простой жертвенности человека, о простом таком желании отдать что-то, но здесь говорится о том человеке, который действительно познал ценность спасения. 구원이 뭡니까? Что такое спасение? 구원은 영원한 죽음에서의 해방이에요. Это освобождение от вечной смерти. 죄와 사단과 지옥의 영원한 저주 재앙에서의 해방이 구원이라. Это освобождение от вечных проклятий, греха, смерти. 나는 이 과부가 구원의 진정한 축복을 이미 알고 있는 사람이었다라고 생각됩니다. Я думаю, что эта вдова знала, в чем заключается благословение спасения. 예수님은 제자들에게 그래 정말 구원의 비밀을 안다면 사람이 어떤 삶을 사는지 한번 봐라. 이걸 보여준 것 같아요. Мне кажется, что Иисус, Он позвал учеников на это место действия для того, чтобы показать, что делает человек, который знает действительно благословение 두 спасения. 번째는요, 복음의 가치를 발견한 사람이라고 하는 겁니다.
Как он живет, такой человек? Это человек, который действительно вывел ценность благой вести. 구원이라고 하는 것은 구원을 이루는 방편은 딱 하나밖에 없어요. 오직 복음을 아는 것 외에는 구원의 다른 길이 없습니다. Есть только одно средство, через которое мы можем познать благословение спасения. Этот путь есть благая весть. 이렇게 가난한 과부가 무슨 누구를 도와줬거나 적선하거나 이런 걸 할 수가 있었겠어요? 그 불가능한 겁니다. 삶 자체가 이런데 이 과부가 할 수 있는 건 딱 하나밖에 없어요. 복음을 알았다는 거예요. Вот эта вдова, она находилась в таком состоянии, в таком положении, что когда она уже не могла ни у кого просить помощи, и самое главное, самое важное для нее было, это то, что она познала благую весть. 예수님은 이 과부의 헌신이나 희생을 칭찬한 게 아닙니다. Здесь сейчас в ключевых стихах Иисус не хвалит эту вдову за ее самоотверженность. 이 본문을 설교한 어떤 설교를 제가 봤거든요. 보았더니 뭐 전부를 드렸다, 뭐 목숨을 드렸다, 뭐 이런 식으로 설교했더라고요. 그게 아닙니다. 가장 중요한 복음을 발견했다라는 거예요. Вот раньше я также слышал послание одного пастора, где он говорил, что эта вдова принесла себя в жертву, отдала свою жизнь, но здесь речь идет не об этом, здесь речь идет о том, что она познала ценность благой вести. 세상에는 자기 나름대로 중요하다는 것 때문에 생명을 바치는 사람이 많이 있습니다. А в этом мире есть очень много людей, которые полагают своей жизни, потому что думают, что это важно. То есть они на свой взгляд только думают. 국가를 위해서 생명 바치는 사람도 있잖아요. Есть же такие люди, которые вот ради государства отдают свою жизнь. 자녀를 위해서 생명 바치는 부모들도 있잖아요. Есть такие родители, которые отдают свою жизнь ради своих детей. 군대에서 동료를 위해서 자신이 막 희생하는 군인들도 있잖아요. Также в армии есть такие солдаты, которые ради своих сослуживцев готовы отдать свою жизнь. 어떤 사람은 고속도로에서 사고 난 사람을 도와주다 자신이 희생하는 경우도 있잖아요. Был такой случай, когда на автостраде один человек помогал другому человеку спастись, но вместо него сам погиб. 단순히 예수님은 이 과부가 생명 바쳐서 헌신한 그 자체를 지금 얘기하려고 하는 게 아닙니다. Но Иисус сейчас в ключевых стихах говорит не о том, что эта бедная вдова отдала свою жизнь, пожертвовала собой. 복음의 가치를 아는 사람이라는 것을 말씀해 주고 싶은 거예요. Иисус сейчас объясняет, что эта вдова была человеком, который познал благую весть. 내가 복음을 위한 삶, 이것보다 가치 있는 게 있겠냐라는 것을 얘기하고 있는 거예요. Здесь говорится о том, что чем жизнь с благой вестью, разве есть еще что-то более ценное? 세 번째는 교회의 가치를 발견했다는 겁니다. И третье, она выявила ценность церкви. 이 헌금은요, 무슨 사회단체에 기부한 것이 아닙니다. А вот эта вдова принесла пожертвование не в какое-то общественное учреждение, в какую-то организацию. 하나님의 성전에다가 헌금한 거예요. Она принесла пожертвование в Божий храм. 이것은 이 과부에게 있어서 성전의 가치를 누구보다도 그 의미를 잘 알고 있었다라는 겁니다. Это означает, что эта бедная вдова больше остальных людей знала ценность храма. 사단이 절대로 무너뜨릴 수 없는 하나님이 세운 최고의 기관이 교회입니다. Место, организацию, которую Бог поставил, которую сатана не может сокрушить, это церковь. 골로새서 1장 24절에서 사도 바울은 이렇게 얘기해요. Колоссянам 1:24 апостол Павел говорит: 내가 교회를 위한 것이라면 어떤 고난이라도 나는 받겠다. 이런 얘기를 합니다. ныне радуюсь в страданиях моих за церковь. 이것은 그만큼 교회의 중요성을 안다는 얘기거든요. Это значит, что он знал важность церкви. 사도행전 11장 29절 30절에도 이런 말씀이 있습니다. Деяния 11, 29, 30. 안디옥 교회가 정말 어려운 중에 세워진 교회 아닙니까?
Вот антиохийская церковь была поставлена в трудностях. 막 핍박받아가지고 흩어져서 모여서 세운 교회가 안디옥 교회란 말이에요. Именно антиохийская церковь была поставлена теми людьми, которые рассеялись от гонений. 근데 그때 당시 예루살렘에 큰 흉년이 들어서 예루살렘 교회가 어렵다는 소식을 듣고 자신들이 스스로 헌금을 모아서 보내준 이야기가 있어요. И вот, вы знаете, в Библии говорится, что в Иерусалимской церкви настал голод, и антиохийская церковь самостоятельно собрала пожертвования и отправила в Иерусалимскую церковь. 이것은 교회의 가치를 알았다는 겁니다. Это значит, что они знали ценность церкви. 자, 말씀을 이제 정리하겠습니다. Упорядочим слово. 우리가 이런 비밀을 안다면 과연 우리는 어떤 헌신을 어디에 헌신을 할까 하는 겁니다. Зная обо всем этом, зная об этой тайне, в чем мы должны жертвовать собой, где мы должны проявлять самоотверженность. 우리는 세 군데에 내가 정말 구원받은 하나님 자녀가 맞다면 이 세 군데에 우리 마음은 중심이 방향을 틀게 될 거라, 갖게 될 거라고 생각됩니다. Если мы с вами действительно спасенные Божие чадо, то нам нужно сосредоточиться на следующих трех моментах. 첫째가 복음을 전하는 목회자, 전도자를 돕는 일에 헌신할 거라는 거죠. Первое, мы должны жертвовать собой, проявлять самоотверженность ради пасторов, благовестников, передающих благую весть. 이게 로마서 16장에 나오는 사람들이 그런 사람들이었어요. Люди 16 главы к римлянам были такими людьми. 브리스 아글라 같은 경우는 난 바울에서 내 목숨이라도 내놓겠다 이렇게 한 거예요. 저는 이게 그 중심이 같다고 생각합니다. Супруги Прискила и Акила полагали своими жизнями ради апостола Павла. И мне кажется, что они имели взаимопонимание с сердцами. 복음이 소중하기 때문이죠. Почему? Потому что они ценили благую весть. 그래서 로마서 16장의 사람처럼 보호자, 동역자, 식주인의 삶을 사는 것을 가장 기뻐할 것이다 라는 겁니다. И поэтому Богу больше всего угодно, когда мы живем как главный герой 16 главы к римлянам, как помощники, сотрудники, странопримцы. 두 번째는 복음 전하는 교회를 위한 헌신을 가장 기뻐할 것이다 라고 생각합니다. Второе, я думаю, что Богу больше всего угодно, когда мы живем, когда мы жертвуем собой, проявляем самоотверженность ради церкви, передающей благую весть. 세계의 위기는 교회의 위기 때문에 오는 거라고 저는 확신합니다. Я уверен в том, что кризис во всем мире настал из-за того, что настал кризис в церкви. 그래서 우리 마음이 이런 마음을 가지고 정말 교회의 세 가지 뜰을 세우는데 우리가 기쁨으로 헌신을 할 수 있어야 된다는 것이 신앙인의 자세일 것 같아요. И поэтому я думаю, что самая правильная позиция в нашей жизни веры – это то, что мы должны держать все в своем сердце и ставить церковь, в которой есть три двора. 교회 안에 반드시 다민족의 뜰, 치유의 뜰, 렘넌트의 뜰이 세워져야 할 줄로 압니다. Нам обязательно нужно поставить двор для иностранцев, двор для молитвы, двор для ремнантов, двор для детей. 세 번째는 237 5천 종족 살리는 전도 선교에 헌신하는 겁니다. И третье, нам нужно нести самоотверженное служение ради проповедования миссионерства для спасения 237 стран. 지금 흑암은 전 세계를 지금 장악해 가고 있어요. Тьма сейчас завоевала весь мир. 이제 유럽은 거의 모슬렘화되고 있어요. Европа уже стала мусульманской. 지금 미국은 거의 대부분 3단체, 프리메이슨, 뉴에이지, 그리고 이 유대인 조직이 거의 다 장악하고 있습니다. Америку уже полностью завоевали три организации: масоны, иудейская организация и новая эра. 동남아도 모슬렘과 그리고 불교와 그리고 다양한 종교 그리고 남미는 이런 종교 복음 없는 카톨릭이 다 세상을 장악하고 있어요. Также посмотрите на Азию, буддизм уже все там завоевал. Посмотрите на Америку Южную, там уже полностью процветает католицизм. 한번 세계 지도를 펴놓고 보세요. 어디에 정말 복음 가진 사람들이 어디에 있을까? 찾기가 힘들어요.
Попробуйте вот открыть карту мира, посмотрите, где есть люди, передающие благую весть. Вы не найдете таких людей на этой карте мира. 2, 3줄 5천 종족 살리는 전도 선교는 하나님이 이 시대에 가장 기뻐하는 일일 것이다라는 거죠. Поэтому проповедование и миссионерство в 237 странах, 5000 племенах – это дело, которое больше всего угодно Богу. 저는 주님이 오늘 그 성전에 헌금하는 과부를 바라보면서 제자들에게 무엇을 말씀하고 싶었을까 생각해 봤습니다. Вот я подумал, когда Иисус увидел, как приносит пожертвования вдова, вот что Он сказал ученикам Своим? 단지 헌금 많이 해. 이 말씀이었을까요? Делайте много пожертвований. Разве Иисус так сказал? 여기 본문을 보면 여러 부자들이 더 많이 했잖아요. 그게 중요한 게 아니에요. 중심이 어디에 있느냐라는 거예요. В ключевых стихах говорится, что были люди, которые принесли много пожертвований, но это не самое важное. Важное то, с каким сердцем это делается. 우리가 이 가치를 안다면 헌금 때문에 갈등하고 시험 든다. 이거는 헌금의 액수가 많고 적고 때문이 아닌 것 같습니다. 가치를 발견하지 못하면 우리 시험 들고 갈등할 거예요. Есть люди, которые делают пожертвования вне зависимости от того, много или мало, находятся в конфликтах, искушаются. А почему они искушаются? Потому что они не знают ценности. 한국 교회는요, 헌금을 하라고 하는 걸 가르쳤는지 모르지만 왜 해야 되는지에 대해서는 말하지 않았다는 생각이 들어요. Я не знаю, конечно, учат ли в Корейской церкви приносить пожертвования, но я думаю, что не говорят о том, для чего нужно преподносить эти пожертвования. 이유도 없는데 헌금하라고 하면 이거 같이 시험 될 일이 어디요? 나 같아도 시험 들고 갈등하죠. 문제는 왜 해야 되는지, 그리고 그것이 정말 어떻게 하나님이 원하는 곳에 할 건지 이거부터 먼저 알아야 되는 거죠. Ну, конечно, если без причины говорят приносить пожертвования, то я бы сам, наверное, искусился и обманулся. Поэтому нужно знать, для чего надо делать пожертвования. Нужно знать причину. 전 이것을 알고 난다면 정말 저는 이 과부 같은 마음으로 내 생을 걸어서라도 하고 싶다는 마음이 들지 않겠습니까? Я вот думаю, что если верующие действительно познают причину, то, подобно вдове, они будут готовы отдать свою жизнь, принося пожертвования в церковь. 오늘 이 가치를 발견하면서 가장 행복한 자, 가장 축복된 자의 삶을 사는 우리 예수 함께 성도님들이 되시기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы вы могли познать это, чтобы вы могли жить самыми благословенными, счастливыми людьми. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 정말 복음의 가치와 구원의 가치와 교회의 가치를 알게 하시니 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что Ты дал нам возможность познать ценность спасения, ценность благовестия, ценность церкви. 다시 한번 나의 영적 상태를 점검하는 시간 되게 하시니 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что сейчас мы могли снова проверить свое духовное состояние. 이 시대의 어둠과 재앙을 막는 일에 쓰임받는 한 시대의 하나님 앞에 전도자로 쓰게 하여 주옵소서. Бог, в этой эпохе, которая покрыта тьмой, используй нас как истинных благовестников. 이유 있는 산업인의 축복을 풍성히 받도록 축복해 주옵소서. Благослови нас, чтобы мы получили благословение бизнесменов, которые имеют причину. 오바다 같이 가요 같은 하나님의 마음을 시원케 하는 산업인으로 쓰임 받기를 원합니다. Мы желаем, чтобы Ты использовал нас как Авдия, как Гая, которые успокаивали сердце благовестника. 우리를 축복해 주옵소서. Благослови нас. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. Молись именем Иисуса Христа. Аминь.